Принесли вот такой аппарат мне сегодня. Это китайский Осмос. Оборудован контроллером CB5. Система довольно-таки старенькая. Не знаю, ей лет, наверное, 7-8. Заказчик, клиент, хозяин системы говорит, проблема такого характера. Контроллер постоянно моргает, перегружается, система постоянно входит в режим промывки и работы как таковой не осуществляется. Собрал стендик, манометр. Сейчас включим, посмотрим, что с ним такое творится. Значит, насос я включил. Вот давление наше, давление двоечка. Что происходит? Вода идет пермиатная. Сейчас мы емкость чуть подвинем. С канализационного шланга выдавливает воздух, то есть булькает. По крайней мере, булькало. Вот, смотрите. Так, сейчас. Да, вот капает немножко вода. Это говорит о том, что клапан входной не держит. Система еще не подключена. Вот она вилка. Вот она вилка. Значит, соленоидный клапан, который вот он не держит. Включаем в сеть. Так, систему включил. Давай, наводись. Перегрузился. Так, значит, первоочередное попробуем. Если у нас так, ну ладно, попробуем клапан. Сдернем клапан промывочный. Сдернули, посмотрим, что получится. У нас пермиат сливается, вот, то есть никакой датчик отработать не должен. Так, вот, пошел набор. Пошел набор. Теперь подключаем клапан. Подключили клапан. Попробуем промывочку включить. Включилась промывочка. Моется он где-то около минуты. Так, ну вот что происходит. Значит, здесь может быть несколько проблем. Проблема как в самом контроллере, так в блоке в питании. Я не думаю, что с катушкой какая-то проблема. Скорее всего, что какие-то сетевые индукционные помехи.
Вот, включилась без всяких проблем. Попробуем с этим поиграться. Давай, снимайся. Не долезть. Так, значит, снял я контакт с входного соленоида, подключил дренажный соленоид. Сейчас идет процесс промывки. Посмотрим, что будет сейчас. Возможно, блок питания подсаженный. То есть там электролиты выходят из строя. И там нет как таковых 24 вольта. Обычно там вольт 14, 15. Так, ну вот работает. Еще раз дернем промывочку. Минута идет промывка. Нет, перегружается. Так, пойду возьму прибор. Так, меряем напряжение. 23 вольта. В момент срабатывания скачков я серьезных не увидел. Это говорит о том, что с блоком питания все хорошо. Вот, перезагрузка 29, 23. То есть запас есть. А то, что там 24, а там прыгает до 29, страшного здесь ничего. В контроллере стоит стабилизатор. Так, судя по всему, похоже уж больно на контроллер. Есть еще один способ. Это попробовать подключиться другим альтернативным блоком питания, что я сейчас и сделаю. Так, с блоком питания, наверное, не буду я морочиться, пока все это разбирать. По напряжению я вижу, как бы, что все хорошо. Блок питания у нас идет вот такого плана, 24 вольта, 1,2 ампера. Я возьму просто завтра новый контроллер и подключу его сюда. Меняется он легко. Клеммичек вытащил, другой контроллер вставил. Вот. И имеем результат. И если нам блок питания, точнее контроллер, скажет, что все хорошо, тогда заменим его на новый. И я думаю, все начнет работать. Так, давайте посмотрим, что у нас. Ну да, у нас система промывка, ничего более. Промывку я отключил, сейчас пошел набор. Насос качает. Булькает. Вот пошел набор. Закрываем. Ждем немножко.
Отработало реле, включилась промывка. Должен встать в режим ожидания. Встал в режим ожидания. Открываем. Система запустилась. Так, ну у меня где-то есть клапан здесь по месту. Я, наверное, сейчас попробую подключить новый клапанок. Подключил я клапан. Вот так повесил. Клапана одинаковые. Вот его характеристики. Ну давай наводить, блять. Пятиваттный 24 вольтовый. Так, что мы здесь имеем? Миллиампер 24 вольта. Так, ну попробуем включить промывку. Так, типа начал мыться. Может быть и катушка подгорела. Надо ее сопротивление, наверное, померить будет. Да. Все, завтра беру новый контроллер, смотрю, что будем от этого мы результат какой иметь. Так, вот он контроллер, который постоянно перегружается. Вот я взял новый контроллер. Что мы сделаем? Мы сейчас передернем их. Так, вот он новый. Подключил его. Работает промывка. Сейчас посмотрим, что будет с ним. ТДС я не подключал, просто разъемчик переставил с этого. Моется, как я говорил, минуту. Ну давай. Что-то, друг, мойка наша затянулась. Что я уже в догадках путаюсь. Может, действительно блок питания, блин. Ну давай, дорогой. Да. Судя по всему, контроллер. Так, сейчас дождемся, пока водичка отсюда пойдет. Четверочка у нас давится, пятерочка сделаем немножко меньше. Сделаем троечку. Так, смотрим, что у нас в канализацию бежит вода. Вода в канализацию бежит, только как-то уж больно медленно.
начало капать. Именно капать. Мембрана, наверное, подубитенькая. Ну ладно. Зажимаем выход воды. Сейчас система на себя нарабатывает. Должна включиться промывка. Да, медленно он набирает. Отрабатывает промывка. До минуты там сейчас. Это не то чтобы финишная, это промывка после набора. Да, но так, обратно. Включился набор. Судя по всему, еще обратный клапан не держит, который находится в вот этом штуцере. Промывка. Должен сейчас встать в паузу. Реле обратно, по-моему, включилось на набор. Да, клапан не держит. Так, открываем мембрану, смотрим, что с ней. Так, ну мембрана тут General Electric. Я ее уже вытащил, посмотрел. Ой, General Electric. GE мембрана, что-то я так... Обычная китайская хорошая мембрана, 75 галлон. Очень часто вот эта резиновая манжета сползает практически до ее вывода. Это потому, что входные треки забиты у нее, создается давление и толкает вот этот воротничок к канализации, к уголку. В общем, диагноз такой. Не держит клапан, глючит контроллер, мембрана не работает. Обратный клапан менять. Ну, пока вот так. В общем, принято решение такое. Меняем мембрану, убираем контроллер. Провода соединяем напрямую в цепь, ту, которую нам надо. Контроллер снимаем, удаляем. ТДС глушим. Это решение хозяина. Контроллер как бы денег стоит. Система старая, лет 8. Сколько ей осталось, честно говоря, тяжело сказать, но я думаю, что, в общем, клиент не хочет платить за контроллер, да и ладно. Соленоидный клапан тоже поменяю, он не держит. Здесь проводки просто отключу. Этот клапан будет работать как ограничитель. Да нет, вообще просто как заглушка будет работать и все. Мало ли, может потом заказчик изменит свое решение, но будет у нас соленоидный клапан стоять. В общем, провода заизолирую, в термоусадочку поставлю, или же вот здесь просто отрежу и не подключу их. Ограничитель у нас вот стоит 300-ка. В общем, такая история. Продолжаем. Так, системку запустил. Накачивается давление воды. Пошла работа помпы. Тут мы имеем почти 4 атмосферы. Так, вот пошел дренаж. Сейчас зальется водичка полностью в систему, потому что корпус мембраны пустой. Еще раз промоем ее. Вот так вот. Для этого кнопочку вот эту нижнюю нажимаем. Она подписана как... Сейчас включим. Подписана как Strong Flashing.
выливается вода. Виборів і так далі, ну він брав участь у виборах, він мав на це право, як і кожен громадянин України, він переміг на цих виборах. І власне конкретних от таких підстав, очевидно, не було не визнавати його Мембрана новая. Так, я як міський голова, я особисто вступив в повноваження, до речі, рівно місяць тому, 17 листопада на сесії. Блин, и сбылось то, что я так и думал, что так и будет. Вот странно. Не тек насос, все было хорошо. На тебе, блин. Короче, что мы делаем? Попробуем все это счастье подтянуть. Причем побежал вообще по окружности. Ну, то есть я понимаю, у меня здесь температура сейчас. Контроллер пишет 8 градусов, как бы, да. Но тем не менее. Имеем, что имеем. Берем шестигранничек. Вот у нас пермиатик уже побежал. Если я заказчику скажу, что еще насос надо ремонтировать, ну, честно говоря, он не обрадуется. Но я думаю, что отделаемся просто подтяжкой. Угу. Да, попущен, конечно. Пластик сел. Подтягиваем по окружности. Я думаю, этого ему будет достаточно. Нет, нифига недостаточно. Да, жопа. Что сказать. В общем, это фиаско. Это фиаско, ребята. И как раз с насосом. Вчера с насосом было все прекрасно. Все хорошо. Я не знаю, что случилось. Перемерз он, блин. Короче, слов нет. Мембрана распакованная новая. Контроллер установлен. Блять, еще. Простите, пожалуйста. Короче, с насосом вот такая лажа. Ладно, раскручиваем, смотрим. Может быть, что-то сейчас придумаем. Снял орбиталочкой на корпусе крышки немножко пластика для того, чтобы спланировать вот эту часть посадочную. Она будет ложиться очень ровно относительно вот этой части. Вот, и зажмет мембрану, потому что такой новой мембраны у меня нет. У нее здесь вот такое вот посадочное место. Оно немножко отличается. Немножко отличается от мембран, которые у меня на данный момент есть. То есть вот такая вот стандартная мембранка, она не подходит, не влазит. Надо эксцентрик менять на другой. У меня этих вещей сейчас нет. Вот. Поставим блок клапанов. Вот этот. Пятачки у него эластичные. Я его сейчас компрессором обдую, всю эту слизь уберу отсюда. Хорошо, что в принципе сюда залез. Поставлю вот эту прокладочку. Так как старая вот такая вот деформированная. И естественно крышку, та, которая стояла, буду менять на эту. Потому что эта крышка... Не знаю, что с этой крышкой. Нормально все с этой крышкой. Может, я ее сейчас и спланирую. Сейчас я посмотрю по поверхностям.
Ничего мне не мешает точно так же ее спланировать. Но корпус вот этот я поменяю, потому что при подтяжке у меня сорвалась вот эта вот резьба. Крышечку взял, металлическую часть крышки взял новую. Не металлическую часть крышки, а ответную часть. В общем, такие пирожки. Да, в общем, поставлю, наверное, все-таки вот эту пластмасску, потому что она чистая. Вот и все. И не буду я ничего планировать. Сейчас фитинги перекручу. В общем, собрал я насос, обтянул крышку. Вон лежат запчасти старые. Сейчас запускаем насос. Так, стартануло. Сейчас поднимется вода. Вот они, бульбочки, пошли, пошли, пошли. Закачивается. Да, поползло давление. Включилась помпа. Так, слышно, начало накачивать. Чавкает, шелестит. Так, воды не вижу, хорошо. Так, потекла, потекла. В дренаж потекла. Пермиат потек. Ну, нормально. Единственное, как-то она уж больно под нагрузкой работает. Хотя эти помпы, они низкооборотистые. До 1 ампера максимально потребляет. Можно будет заморочиться, в принципе, попробовать в разрыв поставить амперметр, посмотреть, что он потребляет. Так, ну слышно, какой-то один клапан перепускает. То есть, я так понимаю, сюда идет давление в порядках 8 атмосфер. Сейчас мы его, наверное, померяем. Манометр у меня есть. Так, поставил манометр. Подкапывает водичка немножко, но это нормально. Тройник просто убитый этот. Вот этот. Так, что мы тут получаем? Мы тут получаем, как я и говорил, наверное, атмосфер 8. Да, 8 предел для этих клапанцов. Клапанец выглядит вот так вот. Там пружинки я поставил чуть помощнее. Вот это его родные. Но эти пружинки я поставил с разборки. А они стоят вот здесь вот так. И когда, скажем так, мембранка жамкает на него, то есть он перепускает воду мимо клапанов. То есть, грубо говоря, это байпас. Предохранительный клапан. Не то чтобы предохранительный, наверное, перепускной клапан, так будет правильно. Это аналог примерно вот этого клапана. Только здесь я могу регулировки производить вот этой отверткой, натягивая вот эту пружинку, да. Вот я натягиваю, давление растет, закручиваю. И точно так же я могу откручивать, давление будет падать. Эта пружинка выполняет ту же функцию. Проблема в том просто, что она не регулируется, ее нечем поджимать. Она может, этот параметр, вот этот параметр, может регулироваться только упругостью пружины, подбором более упругой пружины. В общем, короче, 7 атмосфер мы имеем, все хорошо. Теперь снимаем всю эту штуку, собираем до кучки, проверяем и отдаем хозяину системы. Так, с помпы видим, ремонт удачный, скажем так, ничего не капает.
Так, все работает. Все работает. Держит давление. Вот написал tank full. Сбрасываю воду. Включился набор. Побежала вода. Насос работает. Воздухом все продул. Подсушил. Течение видно. Закрываем. Давление. Оп, сработала промывка. Давление держит. Так проверяется обратный клапан. Tank full. Все отрабатывает корректно, глюков нету. Давление у нас здесь 2 атмосферы, 1,5-2. Насос работает без проблем. Так, ну еще что мы сделаем? Еще проверим соленоидный клапан. Для этого точно так же закрываем выход воды чистой. Отрабатывает промывка. Вот так вот. Моется она, по-моему, 15 секунд после работы. Ну, в принципе, и все. Это остаточное давление. Если подождать минуты 2-3-5, она перестанет капать полностью. Сейчас я еще что сделаю. Сейчас она сойдет, вода. Я, наверное, сниму вот этот ограничитель потока. Вот он, 300-очка. И продую его еще компрессором в обратку. На случай, вдруг там грязючка. Да, все.